Да, я скажу, что какое-то странное это военное положение, потому что сегодня Петр Порошенко сказал, что мы не объявляем войну России. Это получается, что какое-то военное положение по ограничению просто прав и свобод граждан, по ограничению политической агитации, по ограничению свободы слова. А мое личное субъективное мнение, что это вводится только для того, чтобы отсрочить выборы и чтобы у Порошенко и его партии, чтобы они набрали баллы перед предстоящими президентскими выборами. Спасибо вам.